Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу рассказать, как с помощью такой пряности, как гвоздика, избавиться от болей в горле и сильного кашля. Гвоздика является природной пряностью, очень ароматная, обладает, в свою очередь, рядом лечебных свойств. Гвоздику используют в диетологии, в том числе помогает гвоздика избавиться от сильного кашля благодаря своему антибактериальному и противовирусному воздействию. В ней присутствуют в обыкновенной гвоздике такие витамины, как А, С, Е, К, В. Также в ней присутствует ряд полезных микроэлементов для нашего организма, такие как калий, кальций, натрий, магний, фосфор, железо, марганец, селен, цинк, различные жирные кислоты, которые нужны нашему организму, эфирные масла. Благодаря этому составу гвоздики она подавляет деятельность таких микроорганизмов, которые вызывают болезни, такие как стафилококк, туберкулезные и дифтерийные палочки, болезни сибирской язвы, возбудители ангины. Это отличное средство от сильного кашля и от простуды. Если взять гвоздику и пожевать ее, это поможет избавиться от сильных болей в горле при простуде, также поможет от сильного кашля. Также есть рецепт, как можно избавиться от боли в горле, полоская горло с помощью такого средства, как гвоздика. Нам понадобится для этого рецепта 10 гвоздик. Нужно их перемолоть нужно очень тщательно, фактически превратить гвоздику в пыль. Затем, как мы перемололи гвоздику в пыль, нам понадобится где-то 150 грамм теплой, не горячей, теплой воды. Пересыпаем размолотую гвоздику в стакан теплой воды. Также нам понадобится соль. Желательно взять морскую соль, но подойдет и обыкновенная поварская соль. Нам нужна столовая ложка соли. Также добавляем соль в стакан теплой воды. И все это тщательно нужно перемешать. После того, как мы перемешали, получается вот такой раствор. Ему нужно дать постоять минут 5, чтобы гвоздика полностью растворилась и отдала в теплой воде все полезные свои свойства.
И затем можно полоскать горло. В день такую процедуру необходимо повторять от 3 до 5 раз. Но после уже первой процедуры горлу станет гораздо легче, отечность сойдет, прекратится першение, и вы будете чувствовать себя гораздо лучше. Повторяю, процедуру полоскания горла нужно повторять в день от 3 до 5 раз. Еще такой рецепт, как можно сделать сосальные конфетки наподобие холса, как покупают в аптеках от кашля. Но сделанные конфеты из гвоздики помогут гораздо лучше. Для этого нужен нам, я сейчас не буду делать, просто расскажу вам рецепт. Нужна чайная ложка меда, столовая ложка мелко перемолотой гвоздики. Все это тщательно перемешать, дать постоять этой смеси примерно 10 минут, чтобы мед хорошо впитался в гвоздику. Можно слепить небольшие шарики. Мед прекрасно схватывается с растворенной гвоздикой, получаются плотные, хорошие шарики. Затем этим шарикам нужно дать полежать, можно отправить эти шарики в холодильник на 20 минут. И затем в течение дня рассасывать вот эти вот шарики. Очень эффективно помогают снизить кашель, смягчают горло. Очень эффективная вещь. Вот такое природное средство, такая пряность, как гвоздика, очень быстро и эффективно поможет избавиться от сильного кашля и от сильных болей в горле. Всем вам здоровья, всем пока.